Камчатка – удивительный край, а Паратунка – один из живописных ее уголков. Здравствуйте! Вашему вниманию представляется база отдыха «Костер», которая находится в селе Паратунка на возвышенном месте и в окружении гор, сопок и камчатских вулканов. Для меня очень важно и ценно здесь парковая зона и один из символов нашего края – каменные березы. И главное – отличный теннисный корт. Один из лучших на Камчатке, где многократно проводились соревнования по большому теннису, на кубок губернатора Камчатского края и различные соревнования даже международного уровня с приглашением гостей из зарубежья. База имеет место для отдыха, досуга и занятий различными видами спорта. Здесь можно проводить различные торжественные, корпоративные и свадебные мероприятия, где вы оздоровитесь в термальных бассейнах, получите заряд бодрости. А туристы, гости Камчатки, найдут отправную точку для совершения экскурсии по нашему замечательному краю. Добро пожаловать на нашу базу, где вас ждут незабываемые дни и хорошие впечатления. Берегите себя, заботьтесь о других.